Как сделать бальзам от кашля в домашних условиях? Для этого нам понадобится кокосовое масло, масло ши, пчелиный воск и, конечно же, эфирные масла. Эфирные масла обладают противовоспалительными, противовирусными и поддерживающими дыхание свойствами. Они помогают мягко согревать грудную клетку, облегчать дыхание и поддерживать организм в сезон простуд. Такой бальзам – отличная альтернатива покупным средствам с непонятным составом. А на моей странице вы найдете рецепт такого же бальзама для детей. Детали в описании. А я Маринелла, специалист по эфирным маслам. Подписывайтесь, здесь много полезного про натуральную поддержку здоровья.